First, snap back so you know where I stay. Итак, канал, с вами на деле, и сегодня я покажу, как видео. Давайте же начнем. Итак, первое, что нужно это У нас видео. Вот оно у меня уже заранее подготовлено, давайте его просмотрим. Как видите, нет никакого текста. Так, как вот видите, нет никакого текста, не вставленный, даже в дорожках ничего не показывает. Итак, как же это исправить? Мы выбираем с помощью вот этого вот курсора, так назвать, выбираем место, где мы хотим разместить наш наш текст. Нажимаем, нажимаем на папку Clowns и выбираем текст. Если у вас тут не будет этого, вот этого вот окошечка, то нажимаем просто сюда, и он вот здесь вот... Так, нажимаем на текст, и у нас уже изначально появляется какой-то текст, если вы уже раньше вставляли. Ну, если не могли, вы не знаете. Так, вот у нас появляется вот это вот окошечко. Мы его переносим в какое нам удобное место, можем его расширить. Например, вот так. Можем вообще на весь экран сделать. Вот так вот, допустим. Чтобы появились на такие пикетине. Они могут тормозить немножечко. Вот так вот. Тут вводим формат текста, тут вводим размер, а тут цвет. А, давайте выберем красный, не знаю, вот такой Вот, размер будет 72 а, Давайте выберем Так, вот что у нас получилось Вот, допустим, давайте пересмотрим видео Тут без текста, у нас уже, кстати, на дорожке появился То, что вот текст наш Мы можем его удалить, но зачем нам это надо Так, и вот наш текст появляется Да, итак но в то же время он пропадает. Как же это исправить? Как всегда. берем и тянем его вот так вот. примечание, если вы потянете больше, чем длится само вот это вот видео, то у вас получается то, что видео закончится и появится просто черный экран и будет виден текст до конца. И уже потом видео кончится. Все. Поэтому лучше так делать не надо. Сможем вот так вот на все видео сделать. Так вот. И все будет окей. Удалить этот текст так же, как и все функции дорожки. Можем нажать вот так вот удалить, а можем просто выделить его и нажать кнопочку «Делать» на клавиатуре. В общем, все. Спасибо за просмотр. Подписывайтесь на канал. Ссылки на соцсети и группы ВКонтакте будут в описании. Всем удачи, всем пока. До скорых встреч.